висадились з бронетехніки, та вночі це було. І у нас були прилади нічного бачення, тепловізори, нас направляла пташка. Мене направляв мій командир. Потім бачили лінію окопів. Як умога швидше зайняли місце в окопі і рухались вперед. Прийшли до бліндажа, я замітив розтяжку. Я говорю, по-любому там хтось є, тому давайте, говорю, спросимо. Якщо є там хтось, вони відкликнуться або почнуть стріляти. Підійшов побратим з моєї групи Омега, крикнув: «Підер, здавайся!» Русские не сдаются. И, естественно, начался контакт. Контакт приблизительно метров 6-5. Ну, это же, опять же, двери, перегородка и угол, заход в бліндаж. Ну, і ми вирішили, що раз таке діло, то ось граната, тримайте. Ти кидав? І я кидав, і Омега кидав. Коли Омега вже подавив їх вогнем, вони сховалися за двері в бліндажі. Двері була дерев'яна, тому вона дуже гарно прострілювалась. Потім, коли ми почали прострілювати двері, вони почали викрикувати: «Здаємося, вийшли». Мы их сразу сняли у них броню, всю фигню. Были в деревне в Новотроицке, вот нас привезли перед штурмом. Вечером нам позвонили, сказали собраться, оставшиеся 4 человекам. И нас на следующий день собрали группу из 6 человек, посадили в БМП и отправили в штурм. Наша задача была посмотреть, кто остался из нашей первой группы живой, доложить и закрепиться на лесополке. Так, что произошло дальше, когда вы выехали на БМП? Выехали мы на БМП, почти доехали до лесополки, нас подбили, добрались до лесополки, там был один наш раненый, оставшийся один живой из всей группы, из первой. И мы зашли в блиндаж, там переночевали. Никого не было, один раненый на позиции? Он был один раненый, остальные все 200. Ну а кто же там стрелял-то вообще из ваших? Кричал там: «Русские не сдаются». Это кто? Это был мой механик-водитель. Он, получается, в преддверии всего и погиб, и потом уже все мы вышли с блиндажа. То есть он отстреливался, а вы не стреляли? Что стало вообще с вашей боевой машиной? Получается, мы ехали 3 машинами. Был танк, он был как сопровождающий, и 2 БМП. Одна БМП не доехала, она встала на асфальте. Мы, получается, ехали за ней, мы ее объехали, проехали дальше, подъехали почти уже к лесополосе, там оставалось, наверное, метров 30. Наехали на танковую мину, высадились и непосредственно уже перебежали в траншею, в лесополосу, а после уже машина сгорела. Другий бліндаж, який був десь метрів через, скажімо, через 60 по окопу. При цьому тому, що вже нас крила, міномет нас накривав, ми просувалися впевнено. Дійшли до бліндажу, і я зайняв позицію впереді, ну, мало ли хто там буде йти. Опять же, Шхорос і Омега відпрацьовували бліндаж. Рашисти не хотіли виходити опять, я говорю: кидайте, пацани, гранати. Постріляли, вони відстрілюються. Ну, добре. Там, як для нас було, все прописано, ящик з гранатами. Ага. Ми з гранати запали, накрутили. Ви у них взяли їх гранати. І почали їм повертати? Да, Євки, Г-42, все туди йшло. РГО, РГД, все летіло туди. Гранат 8 кинув я, гранат 5 кинув Омега. Ну, тобто добряче. Закинули дими, вони почали виповзати, як мухи оттуда в Сонні. Ми взяли їх в плен і так і закінчили на цьому штурм. Дошли до кінця посадки, зібрали нужні трофеї, нужне оружие, яке треба. Вернулися, всі живі, всі цілі. Вы были старшим группы? Да. А почему вас назначили старшим? У вас наибольший опыт был?
Да я бы не сказал, что опыт, просто, наверное, из всех оставшихся. Мгм. Я был до этого старше на полигоне, старше кургана. По жизненному опыту, да, так поставили? Ну, видимо. По статье посмотрели, что организованную группировку смог создать, значит и штурмовую группу тоже. А кем вы служили вообще ранее? Где работали? Служил срочку так, и работал в лесу вальщиком, трактористом. Подписал контракт, чтобы сняли судимость. Прямо из зоны завербовались? Нет, до зоны Сколько отсидели в тюрьме? не сидел. Получили приговор и условно заменили? До получения приговора предложили, вот, что Ага. подписать контракт, чтобы погасить судимость. Друже, скажи, будь ласка, а ти до цього служив в армії? Як ти причетність до військової служби у тебе була раніше? Ну, я зовсім не служив. Маю дружину та дітей. І я сам з Запоріжжя. Туди противник мав наміри пролізти. Ну і я з побуждення пішов туди. Думаю, піду послужу, захищу город як мінімум. І щоб не сидіти в тилу, казати, що от я військовий, там тра-та-та був, чим мог бути, ну не пішов, тому що не призвали. Я пішов добровольцем. Ви убили чоловіка. Да, случайно, так сказать. А что По произошло, пьяни. почему убили? Вот толкнул, он головой упал, потом несколько дней прошло, он умер. Это вас прямо из зоны завербовали на войну? Нет, Вы уже вышли, освободились? да. А сколько лет сидели? Почти 7. 7 лет сидели Почти 7. за убийство. Да? Какие-то наколки у вас, да, с зоны есть? Да. По молодости сделал. Покажете нам, если это можно? Ну, Тайга закон, только Бог мне судья. А что за символика, чего решили вот именно такое? Это какая-то тюремная символика, да? да, это добро. А что она означает? Ну, добро, зло. Грех. Смерть за грех, да? Угу. Я пішов служити срочну службу, але потім почалася війна і підписав контракт. Десь в тилу служив? Так, в тиловій частині. А як потрапив в штурмовий батальйон? Що тебе спонукало перевестись? Спонукало перевестись. Скажи, як є. Душна часть. Сказав, переведіть мене в будь-яку бойову частину. Ага. І потрапив сюди. Сколько вообще судимых у вас в подразделении в роте? Или вот таких вот под судом, которые пошли воевать? Он со мной знает, несколько было, и 3-й батальон весь полностью с тюрьмы. Потім, кстати, при перевірці в них ми відібрали все майно, почали перелістувати документи. Там оказались і сержанти, і ті, хто багато служив. Какими-то государственными наградами вы отмечены за время войны? Да. Какими? Медаль за отвагу и боевые отличия. За какие бои вы получили, в каком районе, за что вы совершили? За вывоз мирных жителей, 4 пожилых людей, 7 детей и 3 женщин. Откуда? 4 пожилых с Бахмутского направления. 7 детей и 3 женщины с Павловки, Угледарское направление. Угу. Тобто за это получили за отвагу, За отвагу и потом после за боевые отличия. за вывоз мирных жителей, а за боевые действия вас не награждали? Не могу знать. Угу. Только за мирных жителей. Видишь, какая интересная российская армия. Прям пришла спасать мирных жителей. Удивительно. Ясно. Які втрати противника? Втрати противника доволі так дебелі. Вони потеряли дуже багато оружия. Взяли ми 8 пленних. 8 полонених. 8 пленних, да, полонених. Ті, які спочатку понастріляли, русские не здаються. Да, ніколи не здамся, здавайся, хохол, тому що ти умреш в цьому окопі. Да, було таке. Ну, знову це ж мораль, стійкість до бою. 2 померли, погибли, вбиті були, наказані жорстко, тому що вони хотіли нас побивати. Були наказані.
своїм. Двоє, хто чинив спротив, були знищені, 8 точно. взяли в полон. Так точно. І все. Які втрати твоєї групи? Нульові. Нульові. Наша група була злагодження, достойна робота. Всі ідеально відпрацювали на 120 даже відсотків. Расскажите, какие потери вашего подразделения, вашей роты в бригаде, что вы видели? По числам, ну, цифры не скажу, не знаю, но знаю, что большие. Ну, у вас в группе вот сколько Вот людей? у нас, допустим, в группе, я со своей вот с группой, в которой я заходил, я один остался. А в группе сколько людей было? 7 плюс механик и наводчик. Отделение, то есть у вас, да? Ну, это- Мотострелковое да, отделение. но оно набирается, как там, перед Ага. выходом. Из отделения вы остались один. Да. А с остальными что? Сбежали? Нет, погибли, нас подбили еще на подъезде. А сколько еще таких групп осталось у вас в роте? Кто там может прийти на помощь? Должны были выехать, вот я как повторюсь, 2 группы еще после нас выехать, и они не доехали. Это все, что в роте есть? Сколько там в роте людей осталось после этих всех боев? Еще должны были остаться группа мотоциклистов, где-то в пределах 5, может, 7 мотоциклов. В роте есть штурмовая группа мотоциклистов. Да, взвод. Первый Взвод мотоциклистов целый. Да. Ого. Ну, 7 мотоциклов. Ну и как они вообще эффективно воюют, мотоциклисты? Нет, никто не доехал даже. А они один раз атаковали, да, где-то? Да, была у них за день, однако до нас никто не доехал. Какие потери в технике в роте, в батальоне? Что вам известно? Ну, я сильно такой информацией не владею, но я знаю то, что вот когда мы выезжали, вся технику сожгли. Это 4 БМП, это точно за день сожгли, и до нас, которые выезжали, группы тоже все сожгли. Каков был состав вашей штурмовой группы? Сколько людей? 6 человек. А они все выжили? Да, они все здесь. Сдалась вся группа. Да. Меня зовут Гаджиев Зинедин Тагирович. Я с города Тюмени, Тюменская область. В медицинской помощи не нуждаюсь, обращаются хорошо. Воинская часть 57-я отдельная мотострелковая бригада. 1-й батальон, 1-я рота. Лопатеев Юрий Викторович, Хабаровский край, Ульчинский район, 57-я бригада, 1-й батальон, 2-я рота. Обращаются хорошо, медицинской помощи не нуждаюсь. Воробьев Сергей Анатольевич, Саратовская область, Тактический район, 57-я бригада, 2-я рота, 1-й батальон, 2-я рота. Медицинской помощи не нуждаюсь, обращаются хорошо. Власов Николай Сергеевич, город Иркутск, 57-я бригада, 1-й батальон, 2-я рота. Медицинской помощи не нуждаюсь, относится хорошо. Колесов Станислав Юрьевич, Сабина Батантайского ВУСа, Якутия. С нами обращаются хорошо. 57-я бригада, 1-й батальон, 2-я рота. Медицинской помощи не нуждаюсь. Михайлов Максим Дмитриевич, с Дальнего Востока, с города Якутска, 57-я бригада, ВЧС 46-102. Обращаются хорошо, медицинской помощи не нуждаюсь. Орлов Александр Валерьевич, город Комсомольск-на-Амуре, Хабаровский край. Войсковая часть 46-102, город Бикин, Хабаровский край. 57-я мотострелковая бригада, 1-й батальон, 2-я рота. Медицинской помощи не нуждаюсь, обращаются хорошо. Глушко Андрей Николаевич, город Якут. 57-я бригада, 1-й батальон, 2-я рота. Стрелок. Медицинской помощи не нуждаюсь. Все хорошо. Нас взял в плен подразделение «Скала». Как с вами обращались при взятии в плен? Обращались хорошо. Зинедин, вам оказывали медицинскую помощь? Кто вас перебинтовывал после вашего ранения? Ну, лекаря данного подразделения. Тобто українські бойці у вас? Так точно. И, получается, перебинтовали рану, промыли, дали таблетки в виде обезболивающих и антибиотиков. Парень, вас кормили, вы обедали? Да, поверил. Чай будете? Да. А? Давай, пацаны, по одному. По одному.
Хорошо.